Ворота с хриплым металлическим скрежетом отворились, и Анна Ивановна даже отпрянула. Звук будто принадлежал живому существу, недовольному, что его потревожили. Запах затхлого дерева и пыли ударил в нос. Она стояла на пороге полутемного сарая, где когда-то хранились лопаты, грабли и банки с заготовками. С тех пор, как спина и колени перестали слушаться, Анна забросила огород. Инструменты раздарила, остальное заржавело. Сегодня пришла за лопатой, нашла в дальнем углу, словно та ждала ее все эти годы. Выйдя во двор, она задержала взгляд на сером заборе, покосившиеся калитки и бурьяне. Решила перерыть весь двор. Не ради урожая или цветов, причину знала только она. Начала с правого угла, но едва сделала первую ямку, как заскрипела калитка. «Здравствуйте, тетя Аня!» Раздалось весело. Сосед Дима, молодой и жилистый, стоял у калитки. «Вы уже неделю за молоком не заходите?» Я переживать начал. «Пенсию задерживают, вот и не прихожу», — ответила она, смахивая землю с ладоней. Дима перевел взгляд на лопату и разрытую землю. «Так вы цветы сажаете? Возле забора хочу». Чтобы глаз радовался, коротко сказала Анна. Дима удивился, место было совсем неприглядным, солнце сюда почти не доходило, но промолчал. Через пару дней снова зашел, с молоком в подарок. Пока Анна переливала его в банку, он заметил, ям стало больше, но цветов нигде не было. Дима вспомнил свою мать, которая на старости лет стала вести себя странно, и тревога поселилась в душе. Тем более, что месяц назад Анна похоронила мужа, с которым прожила 52 года. Вечером рассказал жене Свете. Та нахмурилась, надо приглядывать за ней. Старость — дело такое. Да, и одна она совсем. Анна быстро поняла, что соседи что-то заподозрили, и стала копать по ночам. Однажды Дима, проснувшись среди ночи, вышел на крыльцо. Воздух был прохладным, а из соседнего двора доносились странные звуки. В свете тусклой лампочки он увидел Анну в стареньком платке. Сгорбившись, она вонзала лопату в землю. Утром зашел к ней. «Тетя Ань, чего вы ночью землю роете?» Спать не могла. Вот и вышла, подышала. Отмахнулась она, но глаза ее блеснули, и вдруг она тихо, почти шепотом сказала. Перед смертью Григорий признался, что 50 лет назад закопал нашего Петеньку во дворе. Я хочу найти его. Похоронить по-человечески. Дима почувствовал, как по спине пробежал холодок. Он знал, что в поселке когда-то пропал младенец, но не мог поверить, что все это время он был так близко. Собрал еще 3 мужиков, и они начали помогать Анне. Земля была твердой, с камнями и корнями. Егор, молодой парень, быстро устал и с досадой пнул лопату, та задела что-то металлическое. «Эй, тут что-то есть!» Крикнул он, а они стали копать вместе. Через несколько минут из земли показался ржавый сундук. Открыли с трудом, петли заржавели. Внутри лежали маленькие рубашки, штанишки, машинка на веревочке и пижама в голубую полоску. Анна опустилась на колени и прижала пижаму к груди. Слезы лились по лицу, и никто из мужиков не мог сказать ни слова. Дальнейшие раскопки шли неделями, но останков так и не нашли. Анна не спала ночами, носила при себе ту самую пижаму, разговаривала с ней, как с живым ребенком. Дима понял, так она себя изведет. Придумал отвезти ее в город, якобы за инструментами, а на самом деле к известному психиатру Сергею Петровичу. Сергей, человек внимательный и вежливый, выслушал Анну и убедился, что рассудок у нее ясен. Но история зацепила его. Оказалось, его мать когда-то жила в тех краях. Услышав имя пациентки, мать Сергея побледнела, долго молчала, а потом дала сыну адрес женщины, которая могла знать правду. На следующий день Сергей повез Анну в соседний район, в дом с зелеными ставнями и покосившимся крыльцом. Хозяйка, пожилая Зинаида, увидев гостью, замерла. «Аня,
Ты совсем не изменилась в глазах. Анна не узнала ее, пока Зинаида не достала старую фотографию, где они обе были молодыми. В ту ночь я видела, как Григорий вынес Петеньку во двор, тихо сказала Зинаида. Он был пьян. Кинул в яму и ушел. Я подбежала, а он дышит. Забрала его и уехала в другой поселок. Воспитала как своего сына. Зовут его теперь Игорь. Анна схватилась за сердце. А в этот момент за спиной раздался мужской голос. «Мама!» Она обернулась и увидела высокого мужчину с усталыми, но родными глазами. Бросилась к нему, прижимая к себе, плакала, как ребенок. Игорь захотел вернуться с матерью в ее дом. Но, подъехав, они увидели на калитке амбарный замок и чужую машину. Хозяин заявил, что купил дом у Егора по документам. Оказалось, тот с друзьями подделал бумаги и продал жилье, считая, что Анна сошла с ума. Сергей, у которого были связи, вмешался. Покупатель, поняв, что вляпался, вернул ключи и оставил Анне деньги в качестве извинения. Егора не сдали в полицию, но предупредили, второго шанса не будет. Прошло 3 месяца. Анна и Игорь восстановили двор, починили забор, перекопали огород, посадили яблони. Старушка словно помолодела, ходила легкой походкой, глаза светились. Зинаида часто приезжала в гости, и Анна давно ее простила. Сергей тоже навещал, а его мать вернулась жить поближе к родной земле. Соседи, когда-то считавшие Анну безумной, теперь гордились, что стали свидетелями чудесного воссоединения. И каждый раз, проходя мимо ее двора, слышали веселый смех, тот самый, которого не было здесь полвека. Дорогие зрители, что вы думаете об этой истории? Поделитесь, пожалуйста, в комментариях. А если вам понравилось это видео, ставьте лайк и подписывайтесь на наш канал. До новых встреч!